Всем привет, друзья! В этом видео покажем процесс создания торта глобус. Сделаем с вами шоколадные сферы, соберем в них торт тирамису, нанесем велюр и покажем весь процесс декорирования. С вами студия Кондитерская Сестры. Подписывайтесь на наш канал, а мы начинаем. Торт, приготовленный таким образом, требует меньше времени на изготовление, так как его не нужно длительное время стабилизировать перед финишным покрытием и декорированием. Он может быть одним из вариантов срочных тортов. Для создания оболочки нам понадобятся вот такие пластиковые формы, они бывают различных диаметров. Сейчас будем использовать 18 сантиметров. Процесс приготовления самого торта мы начинаем с выпечки бисквитов и подготовки всех начинок. Внутри можно использовать абсолютно любую начинку. У нас будет тирамису. Как только бисквит и начинки готовы, можно приступать к изготовлению самих полусфер. Для них можно использовать абсолютно любой шоколад, белый, теплый или молочный, но учтите, что итоговый цвет сферы будет зависеть от цвета самого шоколада. Если вам нужен яркий насыщенный цвет и вы нанесете велюр на темный шоколад, итоговый цвет будет грязным или потребуется большое количество велюровой смеси. А чтобы уменьшить количество нанесенного велюра, можно первый слой сферы уже подкрасить в нужный цвет, но это, конечно, по желанию. Для создания сфер можно использовать шоколад из кондитерского магазина или любой проверенный вами качественный шоколад. Мы используем обычный из продуктового магазина марки Коммунарка или Спартак. Для создания любых шоколадных элементов нужно обязательно затемперировать шоколад. Если этого не сделать, он будет быстро таять, у шоколада не будет блеска и твердости. У нас на канале уже есть подробное видео по темперированию, а ссылку оставим в описании под данным роликом, а также она сейчас видна в правом углу экрана. Мы уже подготовили 600 грамм шоколада, быстро опустили его температуру до 25 градусов, а после чего немного подняли до рабочей консистенции, но ни в коем случае не выше 29 градусов. Весь данный процесс подробно описан в видео по темперированию. Пластиковые формы мы протерли сухой салфеткой, смоченной в спирт, а также можно использовать водку. Сейчас форма чистая, уже сухая и можно заливать первый слой шоколада. Затемперированный продукт будет застывать достаточно быстро, поэтому нужно поторопиться в работе с ним. Шоколад достаточно густой, поэтому помогаем распределять его силиконовой лопаткой. Переворачиваем форму на миску и теперь нужно немного отстучать. Таким образом остатки лишнего шоколада будут стекать вниз. Излишки снимаем лопаткой. Форму с залитым шоколадом отправим в холодильник для стабилизации буквально на 5 минут. Хорошо затемперированный шоколад застывает достаточно быстро, а если шоколад у вас длительное время не застывает, значит процесс темперирования не произошел и лучше повторить его заново. Для того, чтобы нам удалось использовать стекший шоколад еще раз, не прибегая повторно к процессу темперирования, нужно не допустить его застывания. Для этого ставим миску с шоколадом на кастрюльку с теплой водой. Помешиваем, чтобы его значение не превысило 29 градусов. Мы периодически снимаем миску с ковша и ставим ее обратно, чтобы не перегреть. Первый слой постоял в холодильнике буквально 3 минуты и уже застыл, так как форма сейчас холодная, и если нанести сразу второй слой шоколада, он быстро схватится и в итоге слой будет толстым. Поэтому, чтобы этого избежать, не будем сразу наносить, а даем минут 5 постоять при комнатной температуре, чтобы температура формы и первого слоя шоколада поднялась. Когда будете заливать шоколад, обязательно протирайте дно миски, так как образуется конденсат от водяной бани, который может стечь в сферу. Наносим шоколад вторым слоем, распределяем таким же образом. Отстукиваем лишнее, а излишки аккуратно потом разглаживаем лопаткой. Край лучше зачищать, чтобы он оставался ровным. Теперь отправляем в холодильник для стабилизации. В процессе застывания между шоколадом и формой начнет образовываться воздух. Отправляем обратно в холодильник и ждем полного распределения воздуха внутри формы. Как только это произойдет, шоколадную сферу без усилий можно будет достать. Все будет зависеть от качества формы и правильности темперирования шоколада. Мы оставили на 20 минут. Готовая сфера получается блестящая и не прилипает к рукам. Только, как
Как видите, на верхушке немного прилипло, и от этого остались следы. Таким же образом мы сделали вторую половинку сферы. И также уже залили основание для сферы. Она нужна, чтобы торт устойчиво находился на подложке. Мы залили затемперированный шоколад в обычную пластиковую емкость, и теперь его нужно немного подтопить, чтобы шоколад расплавился и хорошо приклеился к подложке. Подложка для таких тортов обязательно должна быть плотная. Мы используем две склеенные подложки из ДВП по 3,2 мм. То есть наша подложка получается 6,5 мм. Для того, чтобы установить сферу на данное основание, в нем нужно сделать углубление. Для этого мы берем вот такой металлический шарик, окунаем его в кипяток и вот таким образом растапливаем шоколад. Делаем в нем углубление. Также данный процесс можно делать и при помощи ложки. Периодически окунаем шарик еще раз в кипяток, а затем все лишнее убираем. Визуально мы видим, что углубления недостаточно, поэтому нужно еще немного убрать шоколад. Желательно сделать углубление так, чтобы мы увидели подложку. Можете внутрь поставить сферу и проверить, плотно ли она стоит. Также теперь нужно подтапливать саму сферу и сделать в ней небольшое отверстие, для того, чтобы при сборке торта мы смогли внутрь залить немного крема, который будет служить дополнительным креплением сферы и подложки. Так как у нас был один раз случай, когда сфера начала немного отставать и транспортировка торта была небезопасной, поэтому и начали делать вот такие дырочки именно в самой сфере, тогда крепление будет надежным. На основании шоколад уже застыл, поэтому немного его подтапливаем для лучшего сцепления. Если вдруг у вашей сферы край будет иметь неровности, прежде чем его устанавливать на основание, лучше немного край подтопить на горячей тарелке и разгладить для того, чтобы вторая половинка потом закрылась идеально ровно. У нас все готово. Теперь наносим небольшое количество растопленного шоколада на саму сферу и соединяем их между собой. В этом месте будут неровности, поэтому пока это возможно, разглаживаем их. Основание у нас полностью готово, теперь будем в него собирать торт. Делаем это в обычной последовательности, как и стандартные тортики. Как говорили ранее, внутрь отверстия нужно нанести немного крема, чтобы основание с тортом лучше скрепилось. Для сферы диаметром 18 см мы выпекаем бисквиты, которые рассчитаны на рецептуру 16 см. Только выпекаем в формах разного диаметра. Самый нижний будет 10 см и в середине будет 12. Бисквиты мы выпекали в кольцах, также можно делать размазки, если у вас нет колец разного диаметра, но в таком случае нужно делать большой объем теста. Напоминаем, что на нашем сайте можно приобрести самые популярные среди наших заказов видеорецепты с памятками и перерасчетами рецептур на множество диаметров тортов. А также у нас уже доступен новый блог «Арифметика кондитера», который позволит вам научиться легко пересчитывать ваши рецептуры тортов на различные диаметры, увеличивать или уменьшать высоту и задавать необходимые вам размеры, уже зная итоговую массу торта на выходе. Ссылка на сайт будет в описании под видео, а также она сейчас видна в правом углу экрана. Данное исполнение торта может подойти для срочных заказов, так как начинку не нужно будет выстаивать в холодильнике длительное время для стабилизации, а сразу собираете тортик в сфере и можно приступать к декорированию. Самый последний корж можно задекорировать по желанию клиента, а также в такой торт можно спрятать какой-нибудь сюрприз для именинника. Например, однажды мы внутрь спрятали настоящий телефон. Для того, чтобы закрыть две половинки, край верхней полусферы нужно растопить на горячей тарелке, чтобы он выровнялся. На край нижней части наносим из кулька растопленный шоколад и закрываем второй половинкой. Теперь в те места, где остались щели, добавляем растопленный шоколад, а затем мягкой силиконовой лопаткой разглаживаем и убираем все лишнее. Для выравнивания шва можно использовать вот такой скребок, но у нас сильно сейчас он не понадобится, так как получилось и лопаткой хорошо разгладить.
Приступаем к велюровому покрытию. Перед тем, как готовить велюровую смесь, нужно хорошенько охладить торт. Это необходимо для того, чтобы велюр ложился красиво. Для этого мы ставим торт в морозильную камеру на 20 минут и за это время приготовим велюр. Если нет возможности поставить в морозилку, оставляем в холодильнике. Для велюра нужно растопить 100 грамм шоколада и 60 грамм какао-масла. Также сразу добавляем любой жирорастворимый краситель. После растапливания лучше пробить еще все блендером. У нас на канале есть подробные видеоролики по работе с велюром, а ссылку оставим в описании под данным видео. Наш велюр готов. Чтобы не мыть потом емкость краскопульта, вставляем пакет прямо в емкость и переливаем велюровую смесь в него. Так не нужно будет потом мыть чашу, а остатки массы будут храниться в этом мешочке. Горячей массой покрывать торт нельзя, нужно дать ей немного охладиться. Температура нанесения велюра на белом шоколаде составляет 28-30 градусов. Если будет выше, покрытие будет некрасив. Все поверхности, возле которых будет наноситься велюр, лучше чем-то укрыть, иначе потом все будете долго отмывать. Для этих целей можно использовать большую коробку или сделать как мы, застелив все огромным пакетом для мусора, а столик затянуть пищевой пленкой. Мы наносим велюр при помощи обычного краскопульта из строительного магазина. Он ничем не отличается от того, что продается в кондитерских магазинах, разве что намного дешевле. Торт достали из морозилки и теперь будем наносить велюр в несколько этапов. Наносим небольшой слой, ждем, пока он немного застынет на торте, и покрываем следующим слоем. Если вы видите, что велюр уже не застывает, тогда нужно поставить на какое-то время торт обратно охлаждаться и продолжить нанесение через пару минут. Краскопульт держим на расстоянии. Если будете подносить слишком близко, то струя краски будет ложиться плотно и уже не будет нужного эффекта. Велюровую смесь после растапливания шоколада мы не пробили блендером, так как визуально казалось, что все растопилось, но теперь на торте видны нерастворившиеся кусочки шоколада. В нашем случае это абсолютно не страшно, и мы все это оставляем в таком виде, так как торт у нас будет в виде глобуса, и белые точечки абсолютно не помешают. А вот если нужно было бы сделать идеально ровное однотонное покрытие, тогда пришлось бы заново выливать всю смесь в емкость и пробивать ее блендером. Поэтому учтите это при приготовлении. Также бывает, что от предыдущей работы в краскопульте могут оставаться остатки краски, и как бы хорошо не были вымыты внутренности, под давлением краска другого цвета все же может вылетать. В мешочке у нас остался еще продукт, мы его не выкидываем. Вот так достаем из емкости, завязываем плотно и храним до следующего использования. У нас есть вот такая коробочка с остатками велюровой смеси. При необходимости используем ее в декоре других тортиков или растапливаем и смешиваем со свежим велюром. Торт полностью покрыт, ставим его в холодильник и приступаем к декору. Для начала сделаем элемент, который будет огибать глобус. Берем обычную сахарную мастику, вставляем внутрь плотную флористическую проволоку и катаем колбаску. Пока убираем ее в сторонку и приступаем к созданию элементов суши. Мы раскатали обычную сахарную мастику и сразу на ней печатаем картинку при помощи пищевого принтера. Когда такого принтера у нас еще не было, мы заказывали печать на сахарной или вафельной бумаге в кондитерских магазинах. Потом мы эти картинки вырезали и приклеивали на мастику при помощи декор-геля или обычной водки. Теперь вырезаем при помощи скальпеля нужные нам части. Очень удобно работать вот на таких ковриках для моделирования. Данный коврик позволяет спокойно на нем резать и не оставляет на себе глубоких следов. Мелкие царапинки, конечно, появляются со временем, но это абсолютно не критично. Достали торт из холодильника и теперь крепим все элементы суши на ту же велюровую смесь, которая у нас осталась. А пока мы это делаем, поставьте, пожалуйста, нам лайк и подпишитесь на канал. Это развивает наш канал и мотивирует создавать для вас новые полезные ролики. Тут у нас осталось немного велюра, добавляем белый краситель, с помощью чего будем придавать оттенки воде. Можно это делать при помощи кисти или сухой губкой.
Шарик из мастики приклеиваем на ту же велюровую смесь, которая осталась. А для того, чтобы надежно прикрепить ободок, край флористической проволоки разогреваем зажигалкой, с помощью чего он легко войдет в шоколадное основание. Вторую часть проволоки подрезаем и просто вставляем в мастичный шарик. Ободок окрасим при помощи разведенного в спирте золотого кондурина. Также можно кондурин развести и в обычной водке, но при работе со спиртом получается лучший блеск. И вот такой торт у нас получился весом 2 килограмма 600 грамм. Многие, наверное, думают, каким образом кушать такой торт. Верхушку нужно разбить, снять отколовшийся шоколад, а внутренности разложить по тарелочкам ложкой. Либо же перевернуть торт нижней части кверху и разрезать прямо с шоколадом горячим ножом. При помощи сферы можно воплотить огромное множество идей в жизнь. У нас на канале мы уже готовили такие торты с различным исполнением, а ссылки также оставим в описании. Надеемся, это видео было полезным и увлекательным для вас. Не забывайте подписываться на наш канал и ставить лайки. А с вами была студия «Кондитерская сестры». До новых встреч в новых роликах.